Детский сад на 220 мест начали возводить этой весной. Строители работают на всех фронтах. Одни обустраивают кровлю, вторые трудятся над внешней облицовкой здания, третьи занимаются внутриинженерными сетями. На данном этапе бетонные работы по возведению здания закончены. Идут кладочные работы, облицовка, внутренние перегородки, штукатурка стен, электропроводка совместная. Начальник участка показывает проект кровли здания. Конструкция представляет собой сложную четырехскатную форму. Также интересным выглядит и план разбивки помещений. Строители возводят внутренние перегородки так, чтобы будущие воспитанники, это, кстати, 12 групп, могли и заниматься, и играть. Работы идут в активном темпе. Почти установили забор вокруг дошкольного учреждения. В ближайшее время планируют обустраивать детские площадки. 10 площадок детских. Потом спортивная площадка, там еще площадка по ПДД, правил дорожного движения о междудетских площадках. Кабинеты, музыкальный кабинет, игровые. В общей сложности, если считать по группам, 12 групп будет. 12 групп. В этом же блоке находится у нас и пищеблок в этом же блоке. Короче говоря, вот этот объект полностью всецелым все находится внутри. В подвальном помещении находятся технические помещения. Строительство дошкольного учреждения на 220 мест ведется в рамках нацпроекта «Демография». Возведением объекта занимается компания «Инктрейд». Работы хоть и ведутся в непогоду, но на качестве процесса отрицательно не сказываются, отмечают специалисты строительного контроля. По ходу возведения объекта были некоторые замечания, связанные с отклонениями от указанных в проектно-сметной документации и с качеством строительных материалов. Они незамедлительно исправлялись. По ходу строительства бывало и были материалы, которые мы попросили заменить. Мы указали подрядной организации на замену этого материала. И по ходу возникают моменты, где там идут материалы, не соответствующие нашей работе. Но по ходу моменты уточняются, если надо, меняются материалы. И так. А так все материалы, они постоянно нам, по получению материала, все сертификаты они должны нам представлять. И по мере каждого выполнения работ, которые вот скрывается работы, мы производим акты скрытых работ. И потом мы даем дальнейшие указания для выполнения дальнейших работ. Сдать в эксплуатацию дошкольное учреждение планировалось к концу текущего года, но сроки пришлось сдвинуть. Всему виной пандемия. Дата открытия детского сада перенесена на март 2022 года. Тамара Хшагульгова, Адам Мережков, Акробат Тасхоев. Новости 24.